Посмотрим. Стучит, гремит, двери отворит. Стучит. Король мечей. Товарищ этот либо бывший ваш, либо мужчина, которому сложно проявлять эмоции, либо мужчина, который работает, либо военный с металлом. В общем, какая-то такая личность стучит. Гремит. Гремит здесь, возможно, открытие каких-то тайн. Что-то неизвестное. Дверь отворит. Что-то новое спешит в вашу жизнь. Что-то неизвестное.